капитанов американца Боба Адамса и русского Виктора Языкова. Мы шли на лодке Виктора, и у него как-то сразу, сами собой, нашлись простые, но очень мудрые слова. Вот это и есть ветер перемен, в конце концов. Больше 3 лет все это продолжалось. И вот теперь все меняется в лучшую сторону. Такая мне нравится гораздо больше, чем то, что было до сих пор. Свобода, что может быть дороже для человека? Один в океане. Большей свободы я себе не представляю. А весь дальнейший рассказ просто сразил нас наповал. Так здорово о морском ветре нам до сих пор никто не рассказывал. Первый ветер, который поднимет нас на свои крылья, это наш родной Нордост, я думаю. Это тот самый прекрасный, освежающий ветер, который очищает море, особенно в летнее время. Ну а дальше в Средиземном море много разных ветров, и мистрали, все остальное, фены и так далее. И сирока, который из Сахары дует, мы будем проходить рядом совсем с Африкой. Ну а потом, как его называют, Великий Восточный ветер, трейд-винд, пассаты. Мы как раз будем в зоне пассатов идти до Америки. То, что мы идем от Гибралтара, как раз даст нам возможность, я надеюсь, побыстрее пройти этот участок. А потом пойдут ветры Атлантики. Теперь уже в южную сторону. Ну и ревущие 40-е. В ревущих 40-х, как называют англичане их, Брей, Вест, бравые весты. Да, там хватает. Они же 50-е широты, вопящие 50-е, Screaming 50s. Там уже будет серьезные ветра. Серьезная работа, настоящее испытание. Ну что ж, ребята, счастливого вам плавания и до встречи на старте в Чарльстоне. А мы с вами вновь на регате Tall Ship Races. Теперь уже в Лиссабоне. Корабли вот-вот начнут вытягиваться на традиционный парад парусов. Но и здесь нас ждал сюрприз. Опережая всех участников регаты, с акватории выставки Экспо-98 уходил через Атлантику на старт и раунд-элоун Федор Конюхов. И мы едва успели заскочить на его лодку. Видишь, то, что я зашел сюда, все зря. Двигатель так и сломался, французы ничего не сделали. Помнишь, французы сломали, вот сейчас португалы поставили, то же самое произошло. Сейчас буду идти через Атлантику, без двигателя, без питания. Хорошо, что хоть ветрогенератором. Но уже некогда, потому что надо уходить, уже там старт ждать. Боже мой, как же это по-русски? Двигатель не работает, значит нет света. Нельзя перекачивать балласт с борта на борт. Не работает радиостанция. Но идти надо, потому что на старте уже ждут. Неужели после этого у кого-нибудь повернется язык утверждать, что Россия чисто континентальная держава, а не морская? Но если на этом континенте, в России, находятся такие моряки, то ей просто на роду написано владеть морями. Да, кстати, чуть не забыли. Призовые места на первом этапе регаты наши корабли распределили между собой так. Первое – Крузенштерн, третье – Мир. И еще один этап впереди.